9 ноября в городе Симферополь прошло 4-е заседание совместной комиссии по торгово-экономическому, научно-техническому и гуманитарному сотрудничеству между Республикой Абхазия и Республикой Крым. Напомним, что комиссия была создана в 2018 году, и первое заседание было проведено в ноябре месяце в Сухуми. Тогда стороны определили сферы сотрудничества. Это экономика, сельское хозяйство, промышленность, транспорт, архитектура, туризм, образование, наука, культура и спорт. Конечно, годы пандемии сказались на работе комиссии, был небольшой перерыв, но после ее окончания работа продолжилась. Для участия в межправкомиссии в Крым прибыла делегация Абхазии во главе с первым вице-премьером, министром сельского хозяйства Бесланом Джопуа. Хотелось бы отметить, что в тот день на Крымском мосту проводились ремонтные мероприятия. После того, как здесь прогремел взрыв, были усилены меры безопасности. Ввели обязательный досмотр каждой машины и даже ручной клади. Время ожидания проезда занимает около 20 минут, а так в целом обстановка в регионе спокойная. Заседание межправительственной комиссии прошло в здании Совета министров в городе Симферополе. Открыл ее сопредседатель совместной комиссии с крымской стороны, заместитель председателя Совета министров Республики Крым, постоянный представитель Республики Крым при президенте Российской Федерации Георгий Мурадов. Межправкомиссия – дело серьезное, где мы подводим итоги проделанной работе и намечаем планы на будущее. Чтобы инструмент межправкомиссии не стал пустой формальностью, мы, конечно, хотим вас просить поддержать намерение быть максимально нам, всем, крымской части прежде всего, конкретными. Нам надо, конечно, прежде всего заниматься серьезными проектами, их отрабатывать и добиваться их реализации. И в этом плане, конечно, у нас есть безусловные продвижения вперед, в том числе и в экономических проектах. Приветственное слово произнес и сопредседатель комиссии с абхазской стороны, первый вице-премьер Республики Абхазия, министр сельского хозяйства Беслан Джопуа. Находясь по обе стороны Черного моря, не использовать его потенциал, и потенциал вообще все, что может быть и в экономике, в культуре, в спорте, это было бы, конечно, неправильно. И поэтому думаю, что наша совместная работа комиссии, как вы сказали, заметили правильно, даст, наверное, действительно плодотворные результаты для того, чтобы добиться каких-то экономических результатов. Затем руководители ведомств и министерств Крыма и Абхазии отчитались о проделанной работе за текущий год. В частности, товарооборот за 8 месяцев составил $580 тысяч. Это, конечно, немного, но члены комиссии выразили надежду, что до конца года приблизятся к $1 миллиону. Стороны еще раз подчеркнули, что сфера торговли и совместной реализации инвестиционных проектов остаются самыми перспективными направлениями двустороннего сотрудничества. Обсудили возможность поставок из Крыма в Абхазию сельскохозяйственную продукцию и продовольствие, а из Абхазии в Крым нерудного строительного материала и цитрусовых культур. Коснулись вопросов двустороннего расчета, обеспечивающих взаимную торговлю. Все те ограничения, которые были и на границе, и вообще неурожайный год 2020 года, у нас только был хороший. 2021 год, к сожалению, был неурожайный. Я хотел бы, исходя из того, что было, использовать этот потенциал. В этом году, пока это не поздно, сезон еще только-только начинается, если мы сможем организовать, то какие-то поставки именно сельхозпродукции, когда сезон именно всего сейчас в Абхазии проходит, и он очень даже неплохой, урожайный год считается, и поэтому мы смогли бы как-то компенсировать то, что мы упустили. К сожалению, этот пункт я считаю, как председатель абхазской части и как министр сельского хозяйства, невыполненным. То есть у нас не было таких серьезных поставок, помимо того, что люди занимались своими каким-то без нас, без нашего участия. Это на рынке, наверное, здесь появились какие-то фрукты, апельсины, но это не через нашу комиссию, не путем того, что мы оказали какое-то содействие. Поэтому я думаю, что надо проработать. И есть в плане безалкогольных напитках и тех же алкоголя тоже. То, что сегодня производится, хотя здесь смысла нет к вам его возить, но тем не менее это один из тех, что можно рассматривать.
Поэтому, Георгий Львович, это требует доработки, чтобы мы его не оставили вот на том уровне, который есть. Это интересы и крымской, и абхазской стороны, думаю, будут. В области сельского хозяйства комиссия наметила приоритетное направление дальнейшего сотрудничества. Это виноградарство, производство и переработка эфиромасличного сырья, управление биоресурсами, создание абхазо-крымской рабочей группы для оперативного решения вопросов рыболовства и рыбопереработки. Было решено организовать подготовку кадров в сфере сельского хозяйства на базе высших учебных заведений двух республик. Стороны договорились оказать поддержку заводу «Колос», который занимается производством рыбной муки и рыбьего жира. Этот завод в городе Керчь является совместным крымско-абхазским инвестиционным проектом. Объем производства, конечно, 100 тысяч тонн нет, но если 100 дней пути именно в Крыму это идет, это примерно разбор ведется о 75, 70-75, это в лучшие погодные условия. Здесь тоже рыба есть, потребность в ней есть, но проблема с суда и выход ей. Здесь надо вопрос более рассматривать объемно, чтобы и ваши рыбаки, и наши догружали этот завод, потому что он находится на нашей территории, его запустить. Есть от нас предложение, надо все-таки просчитать более точно. Может быть, какое-то холодильное оборудование или еще накапливать и запускать его на более короткий момент завода, но чтобы он работал более продуктивно, потому что мы, как все понимаем, завод остановить, запустить и все остальное – это лишние затраты, которые не приведут его к высокой рентабельности. А разговор ведется о высокой рентабельности и стабильном, одинакового качества поставлять продукцию этого завода. Наши животноводческие фермы, особенно птицы, люди, кто занимается, они заостряют это внимание вопрос, что продукция должна быть всегда одинакового качества. Вопрос о рыбе другого сорта. Наши рыбаки, они не готовы поставлять этот завод по той причине, что она даже второго сорта, она имеет высокое качество, и она разбирает. Хочу сказать, что у нас своего флота рыболовецкого нет. Мы в сезон фрахтуем, арендовываем из Турции. То, что я знаю, появляется помехой для того, чтобы работал ваш завод, потому как там есть другие законы, их наличие здесь. И поэтому надо нам просто пройти этот барьер, и чтобы это предприятие заработало, нам надо все-таки опять обратиться к Росрыболовству, выработать проект, что необходимо для этого сделать, и обратиться к Росрыболовству для того, чтобы они нам помогли, разрешили тем судам, которые приобретены здесь, чтобы они могли работать. Я, насколько знаю, завод простаивает только из-за того, что нет возможности этим судам проводить лов рыбы здесь. Да, и если это мы решим, если мы сможем, мы с вами этим занимались, но это не предусмотрено было тогда в той комиссии, поэтому если мы заново это все поднимем вопрос, я думаю, этот вопрос будет решен. И не может быть, чтобы не было какого-то выхода, или арендовать, или их прописать в Абхазии, там порту потом арендовать. Но выход из этого, законный выход ко всему этому есть. И поэтому завод уже второй год простаивает, он очень дорогой завод, мы знаем. И это совместное предприятие, которое уже практически мы могли бы хвалиться своей комиссией. Все-таки мы начинали на базе становления решений комиссии, они использовали многие условия, которые были созданы. Поэтому и в дальнейшем эти ребята, та же инвестиционная группа готова и в плане аквакультуры заниматься, то, что здесь указано, они готовы в Абхазии строить большое предприятие по выращиванию аквакультуры, похоже здесь в Крыму, что есть и мидии, устрицы, все остальное. Это очень такой перспективный проект. Но из-за того, что, видимо, мы не можем помочь и завод не работает, есть, наверное, проблемы, которые не продвигаются дальше. Я думаю, что нам нужно включиться на уровне нашей комиссии, наших, обратиться в Росрыболовство с намерением, с предложением выработать со специалистами. Я думаю, что завод заработает. На заседании было отмечено успешное сотрудничество торгово-промышленных палат двух сторон. В месяце у нас была сельскохозяйственная выставка, в нашем здании старого аэропорта проводила торгово-промышленная палата, и коллеги присутствовали, была бизнес-миссия, представляли как раз-таки производителей абхазской стороны. Было достойно. Один из лучших стендов, спасибо коллеге, он был ваш. Вопрос увеличения поставок абхазской продукции в Республику Крым. Мы с этой целью для налаживания контактов и увеличения этого товарооборота рассмотрели приглашение от наших коллег и приняли участие в агропромышленной выставке «Агропром Крым-2022». В
принципе, вся делегация, которая была сформирована, и продукция, которая была представлена на этой выставке, это экспортно ориентированных предприятий. К сожалению, на сегодня пока говорить нам рано, будут ли увеличены поставки этой продукции, но мы, по крайней мере, на это надеемся. Я хочу отметить, что та продукция, которая на сегодняшний день поступает в Республику Крым, она, к сожалению, отгружается не напрямую. Понятно, что наши абхазские предприниматели заключают договоры на дистрибьюторской основе со своими российскими контрагентами, и поставка продукции уже непосредственно поступает с территории Российской Федерации. Это СЮФО и СКФО. Что касается алкогольной продукции, то здесь, конечно, в основном с Центрального федерального округа поступает абхазская алкогольная продукция в Республику Крым. Я хочу обратить внимание на вот следующую выставку. Вы упомянули про Росэкспо Крым. Мы на самом деле получали приглашение. И вообще все коммерческие предложения, которые поступают, и тот регулярный обмен информацией, который происходит с нашими крымскими коллегами, то размещается не только на сайте торгово-промышленной палаты. Мы непосредственно работаем индивидуально с каждыми по отраслям, и производителями, и предприятиями, в первую очередь с крупными торговыми компаниями. То есть вся дополнительная информация от наших коллег поступает. То есть работа в этом направлении ведется. Касаясь сотрудничества в сфере промышленности, крымская сторона информировала о готовности поставки товаров различных направлений, производимых предприятиями, в числе которых электроприборостроение, сварочное оборудование, продукты химического производства, а также косметической продукции. Стороны отметили важность налаживания взаимодействия по установлению торгового сотрудничества между сетевыми ритейлерами. На заседании стороны договорились о создании крымско-абхазской транспортной логистической компании для перевозки крымских, абхазских и белорусских товаров в дружественные страны, а также условились продолжить работу по организации паромных перевозок грузов портами. Открытие сезонного автобусного маршрута Сухум-Ялта запланировали соответствующие ведомства. Судно «Порт Керчь» тоже должно быть введено в эксплуатацию. Оно может следовать в Абхазию, и по осадке оно у вас пройдет, и к нам точно так же заходит. Оно грузоподъемностью 3000 тонн может брать на себя контейнера, как 40-футовые, так и 20-футовые. Возможность обработки этих судов есть как в портах Абхазии, так и у нас. Мы эту историю смотрели, обсуждали, и сейчас стало у нас препятствие, появилось буквально в пятницу, выпущено извещение мореплавателям об ограничении движения судов под мостом, которые загрузились за рубежом. Но в теории этот вопрос при выгрузке в Керчи решать возможно. Там необходимо просто будет согласовать момент погрузки и перехода судна с соответствующими органами. В теории такая перевозка возможна в Керчь. Такая перевозка возможна в Феодосию. Это немного увеличивает движение судна по морю, но незначительно, это порядка 150 километров. Что касается вопроса консолидации судовой партии, в связи с тем, что здесь может быть несколько получателей как с нашей стороны, так и с вашей стороны, поэтому мы рассматривали вопрос по загрузке инертными грузами, но для этого необходимо привлечь к работе организаций, которые заняты здесь строительством, в основном дороги. Мы такие разговоры проводили, сейчас тоже формируется пул контрактов, документов на дорожное строительство, и я думаю, что в ближайшее время результат, но здесь в первую очередь нужно будет, чтобы ваш карьер, соответственно, решил вопрос по качеству поставляемой продукции. Мы по этой теме уже проходили несколько лет назад, не дошли, к сожалению, до нужного результата. Очень надеюсь, что в ближайшее время, в будущем, этот результат будет. Что касается отправки сельскохозяйственной продукции, то здесь чуть ситуация будет посложнее, потому что нужно консолидировать будет грузовую партию. Из тех расчетов, которые есть, однозначно это интересна отправка судна.
И это действительно удешевит доставку. Из того, что мы видим сейчас, эта доставка осуществляется в Крым автомобильным транспортом в основном. Причем через вторые, через третьи руки попадает в Крым. Поэтому это направление очень интересно. Вопрос сейчас во флоте, то, о чем сказал Николай Николаевич, действительно очень сильно не хватает тоннажа в районе полуострова. То есть фрахтовые ставки выросли, и ремонт 2 единиц порт Керчи Петр Лидов мог бы дать судно с хорошей фрахтовой ставкой. Над этим работаем, но сейчас основной момент – это реализация плана мероприятий по передаче имущества федеральному предприятию. То, что мы обсуждали инертные материалы, то, что есть у нас, они разного качества, и вот изучить, я, насколько помню, все-таки какая-то партия поставлялась, пробные были, но тем не менее, оно вот не нашло как-то применения и перед Олимпиадой, и после это было. И поэтому возобновить это вот более осуществимый такой проект по поставкам, если его наладить, как раз-таки вот этот вот водный транспорт и инертные материалы – это то, что можно сегодня более реально обсуждать. А вот, к сожалению, пока, конечно, дорожает продукция сельского хозяйства, но автомобильный транспорт, даже без железного транспорта, автомобильный транспорт – это самый приемлемый для поставок таких объемов на территорию Крыма. И поэтому вот пока сегодня так вот стоит вопрос. Потому что инертные материалы их все равно не возят там маленькими количествами. Как раз то, что нужно, там 2-3 тысячи тонн щебенки или гравия там необработанной, которую у нас можно молоть, засыпается. У вас же очень качественные эти строительные материалы, мы это много раз обсуждали. К нам ходят сюда из Турции, из России, возят, да. И можно по такому пути это работать так, что там большой проблемы не будет, если мы захотим и как-то организуем, выберем тип товара, который может быть приемлем как бы товарооборотом, включить между Абхазией и Крымом. У нас вот есть, вот я только говорил, пока мы не ушли от темы, все-таки мы начинали, вопрос разрабатывали, почти он был решен, туристический маршрут, гражданский, вот летний период, маршрут по водному транспорту между Сочи, Крым, Абхазией. Надо к этому вернуться. Это из-за пандемии он просто был остановлен. Практически там даже порт готовили к приходу лайнера, немаленького, я сейчас не помню, водоизмещением. И если по грузовому, то у нас все-таки опять возвращаясь к инертным материалам, очень много предприятий, которые вырабатывают инертный материал в Абхазии. Если мы найдем сбыт этого материала через Крым, и не только сюда, в Крым, а через Крым куда-то еще дальше, то это было бы большим подспорьем для восстановления нашей экономики именно в этой отрасли. У нас почти в каждом русле есть предприятия, которые сегодня могут выработать большое количество инертного и разного качества, разной плотности материала и в дорогах, и в строительстве, которые необходимы. Просто из-за того, что нет сбыта, нет, может быть, и логистики. Вот сегодня это вопрос пока так вот стоит. Это мы могли бы тоже проработать более конкретно в рабочем порядке. Вот. Получали информацию о том, какие виды судоремонтных работ у вас производятся. Всю эту информацию направили в наше морское пароходство. У нас свой флот совсем небольшой, представлен буквально из пары единиц прогулочных катеров. Это порядка 100-150 человек пассажировместимости, рассчитано на 100-150 километров пути. И несколько буксиров. Часть из них, если не ошибаюсь, переделанные под рыболовецкие суда как раз для добычи хамсы. Всю информацию до участников довели, но так как они стараются осуществлять все ремонтные работы малой кровью, своими силами, на текущий момент интереса в проведении таких серьезных работ, то есть какого-то капитального ремонта или иных работ, которые потребуют захода в судостроительный, судоремонтный завод, пока не поступило такой информации от них. Поэтому пока ждем. Что касается приобретения новых судов, все же это связано с значительными капитальными вложениями. Пока у нас туристические перевозки только в начальной стадии, и достаточного интереса участники туристического рынка пока не проявили, в том числе из-за стоимости. Но мы периодически напоминаем о том, что за состоянием тех же судов надо следить, что необходимо проводить
периодический капитальный ремонт техники. И я думаю, что со временем, учитывая, что, наверное, это один из ближайших партнеров, где можно провести такие работы, то наши участники рынка к вам обратятся. На линии у нас Керчь, Чамчира, это у нас суда, то, что мы говорили, Лаврентий, Мария, вот, которые принадлежат у нас оборонлогистике, но в связи с последними там событиями в настоящее время там приостановлена, да, возможность организации таких перевозок. В принципе, даже уже отработана была сухопутная составляющая, точнее морская составляющая, там порядка 450 километров это плечо составляло. Движение в пути такого судна составляло порядка 1 суток. Вот. Ну и предварительно была рассчитана стоимость одной такой фуры переправы где-то от 7 до 11 тысяч рублей. То есть эту работу мы проводили, то есть при использовании у нас паромов. Вот. Конечно же, там сейчас все силы, конечно же, у нас нацелены на то, чтобы организовать стабильную работу паромной переправы через Крым. Да, тех паромов, которые в настоящее время у нас имеются, их, по сути, недостаточно с точки зрения автомобильной составляющей. Там дополнительно ведутся поиски дополнительных судов. У нас там порядка 5 паромов работает, 2 железнодорожных, точнее 7 паромов, то есть 2 железнодорожных и 5 автомобильных. Вот. Дальше по круизному, да, сообщению, там, конечно же, у нас основной был, скажем так, основная ставка была на князь Владимир, да, круизное судно, но до настоящего времени там рейсы не выполнялись с 2020 года на данном направлении, то есть переговоры в этом плане пока приостановились. На летний период времени обмен пассажирами, порядка 880 километров будет протяженность маршрута, он будет у нас проходить заездом непосредственно в город Феодосию по территории Крыма, в Симферополь, Алушту, Ялта, то есть маршрут Сухум-Ялта. Вот, перевозчик у нас уже есть, вели до этого переговоры по поводу того, чтобы обеспечить стоянку в межрейсовое время непосредственно в Сухум, там, да, Сухум, на транспортном предприятии. Этот маршрут будет у нас, конечно, международным, да, его будет устанавливать Министерство транспорта Российской Федерации, переговоры в этом плане провели. Заявку у нас подает перевозчик крымский. Вот, и мы планируем, что к следующему курортному сезону мы запустим автобусное сообщение. Автобус будет ходить через день. По итогам деятельности рабочей группы за 6 месяцев, помимо прочего, мы договорились об организации контейнерных перевозок между Российской Федерацией и Республикой Абхазия. Вот совсем недавно, 5 ноября, были завершены работы по созданию на территории Абхазии 2 контейнерных терминалов. Один грузовой двор города Сухум, второй в порту Ачамчира, в непосредственной близости от причалов. Пока речь не идет о доставке контейнеров в третьи страны, речь пока идет только о доставке их на территорию Республики Абхазия, перетарка груза на суда или наоборот. С судна контейнер снимается, груз изымают и впоследствии будут загружать на фитинговые платформы в контейнеры. Вот как вариант для развития нашего транспортного сотрудничества можно рассматривать еще и контейнерные перевозки. Впоследствии будем проводить переговоры о возможности, допустим, груз придет с территории Российской Федерации в контейнере, он будет поставлен в Ачамчирский порт, погружен на судно, этот контейнер уйдет в третью страну, впоследствии вернется уже пустой, порожний, либо с другим грузом. А вагонами контейнерные перевозки осуществляются? Да, специально фитинговые платформы.
Обсуждая сотрудничество в области строительства и архитектуры, стороны отметили целесообразность подготовки профессиональных кадров для развития строительной отрасли в высших учебных заведениях Республики Крым. Вопросы организации совместных выставочно-ярмарочных мероприятий, ознакомительных туров для операторов, увеличения туристического обменного потока из Абхазии и Крыма обсудили на заседании. Была достигнута договоренность о взаимном содействии в продвижении информации о санаторно-курортном и туристическом потенциале двух республик в СМИ и социальных сетях. Была отмечена важность в проведении презентации курортно-туристических возможностей. Говорили о необходимости в установлении прямых контактов между субъектами туристической индустрии и отраслевыми ассоциациями сторон. Единственная проблема у нас с границей. И то, что мы здесь обсуждали, возможность перевозки туристов по морскому маршруту и по железным путям, я думаю, вот это направление нужно обсуждать и как-то продвигать. В области образования и науки стороны отметили необходимость проведения совместных образовательных мероприятий, обсудили возможности реализации программ детского отдыха на территориях Абхазии и Крыма. Было решено продолжать сотрудничество в сфере военно-патриотического воспитания молодежи в формате военно-спортивных игр. Также условились продолжить работу по решению вопроса о выделении квот для обучения абхазских студентов по федеральной программе в Крымском федеральном университете. Мы с удовольствием направим наших студентов в Крымский федеральный университет имени Вернадского. Хочу подчеркнуть, что в этом году впервые была проведена совместно с Россотрудничеством, Министерством просвещения и языковой политики Республики Абхазия межвузовская выставка, где принял участие Севастопольский государственный университет. Мы тоже были бы рады принять участие в аналогичных мероприятиях на территории Республики Крым. Например, наш Абхазский государственный университет с удовольствием приедет поучаствовать в такого рода мероприятиях, чтобы пригласить ваших абитуриентов к нам. Поэтому наши абитуриенты, я надеюсь, уже в следующем году будет какое-то количество, которые приедут, например, в Севастопольский государственный университет, который себя активно рекламировал и презентовал на площадке этой выставки. Я лично пообщался с представителем СКУ Севастопольского государственного университета. Нам интересны ваши программы повышения квалификации педагогов. Хочу отметить, что в этом году мы провели впервые 2 международные школы, одна зимняя, одна летняя. Называется она «Учитель года». Я приглашаю, пользуясь случаем, Тимур Ильшатович, ваших заслуженных учителей или победителей этого конкурса разных лет из Республики Крым принять участие зимой 2023 года в программе повышения квалификации и обмена опытом, авторскими методиками, с нашими абхазскими коллегами, абхазскими педагогами. В области культуры и сохранения культурного наследия стороны отметили важность продолжения межмузейного сотрудничества. Договорились о необходимости в организации обменных гастролей театров, творческих коллективов, взаимодействия в библиотечной сфере. Я бы хотел сосредоточить внимание. Здесь коллеги говорили очень много и о туризме, говорили об образовании. Ваша идея, Георгий Львович, которую мы с вами тогда тоже обсуждали, она мне, правда, очень понравилась. Это касается и музейного дела, и наших детей. Здесь очень много памятников историко-культурного наследия. Есть памятники, которые у нас касаются Великой Отечественной войны. И если бы мы смогли организовать и создать некий проект совместно с Министерством туризма, Министерством образования, с нами, когда мы могли бы детей централизованно возить, привозить их, может быть, сначала в Абхазию, крымских детей, показывать им памятники, потом оттуда привозить сюда, и то есть сделать некий цикл. Здесь, правда, есть на что смотреть, так же, как и у нас. Это и памятники и античности, и, естественно, очень много памятников, которые касаются Великой Отечественной войны. Тот проект, о котором мы говорили, наверное, есть смысл о нем тоже более предметно потом поговорить. А то, что касается нашего направления, непосредственно именно культуры, мы в работе с коллегами на постоянной связи, поэтому, я думаю, к
чему-то хорошему мы в ближайшее время и придем. Обсуждая вопросы физической культуры и спорта, стороны подчеркнули важность организации регулярного обмена группами тренерско-преподавательского состава и членов сборных команд в рамках совместных тренировочных сборов. Стороны подтвердили готовность к участию в соревнованиях, проводимых в Абхазии и Крыму. У нас ежегодно проходит шахматный фестиваль, достаточно на высоком уровне. Мы с удовольствием приглашаем юных шахматистов в Республику Абхазия. Также у нас проходит ежегодно всероссийский теннисный турнир среди юношей и девушек. Также мы с удовольствием приглашаем теннисистов. И у нас также проходит кубок по баскетболу среди девушек. Приглашаем. Ну, мы предоставим еще календарь и будем, соответственно, созваниваться, договариваться, да. В конце заседания сопредседатели совместной комиссии поблагодарили всех за проделанную работу, отметив, что заседание способствует дальнейшему укреплению двустороннего сотрудничества между Кабинетом министров Республики Абхазия и Советом министров Республики Крым. Итогом работы стало подписание протокола, в котором отражены все обговоренные пункты по развитию торгово-экономического, научно-технического и гуманитарного сотрудничества. Нас, конечно, очень интересуют с точки зрения строительной индустрии такие вещи, как щебень высокого качества, который используется и применяется при строительстве сейсмоустойчивых зданий, при строительстве дорог. И действительно, Абхазия обладает неограниченным просто ресурсом этой области. Но я бы не обходил, конечно, вопросы культуры, вопросы молодежного сотрудничества, патриотического воспитания, вопросы образования. Потому что они у нас продвигаются наиболее активно. Мы, безусловно, обмениваемся различного рода культурными программами и коллективами. Мы, конечно, хотим и договорились об этом увеличивать обмены студентами и преподавательскими кадрами между нашими университетами. Даже на уровне библиотечного дела активно развиваются связи. Ну и, конечно, такая важная сфера и для Абхазии, и для Российского Крыма – это туризм. Мы действительно заинтересованы в том, чтобы были туристические обмены не только между жителями. Мы сами приморские территории, понимаете, что и абхазы в туристический сезон работают, и крымчане тоже работают, поэтому договорились о том, чтобы налаживать потоки взаимные по переезду туристов из одного региона в другой. Это будет взаимно дополнять, повышать интерес к Черноморскому побережью. Очень, на мой взгляд, интересную тему предложил министр образования Абхазии о проведении Дней Черного моря в городе Сухуми. Будем совместно к этому готовиться в следующем году. Безусловно, интересная и тема здравоохранения. К нам на лечение, на реабилитацию в Крым могут приезжать граждане, нуждающиеся в таком лечении. У нас специализированные есть курорты, и это совсем не обязательно делать в летнее время. Поэтому мы можем и осень, и весну задействовать для этих целей. В общем, многообразие полное, и мы продолжим это сотрудничество уже в ближайшее время. Только что вот Сергей Валерьевич Аксенов мне поручил ехать в Абхазию 24-25 ноября на крупный российско-абхазский двусторонний форум. И там мы тоже будем с удовольствием представлять Крым всем присутствующим, но прежде всего нашим хозяевам Абхазии. Сегодня, вот сейчас я не буду повторяться, все, что было сказано Георгием Львовичем, это все, что мы сегодня наметили за один день. Ну, обе стороны представляют довольно-таки значимые направления, министры, заместители, которые владеют ситуацией. Это очень важно, и они все в таком вот личном контакте и в таком рабочем режиме всегда вырабатывают определенные предложения и в каком направлении нам работать. Мы не просто для протокола, не просто, хотя это тоже очень важно, значимо для этого общения и отношения дипломатические. Все это, я думаю, исходит из того базового основного соглашения между Россией и Абхазией 2008 года, откуда истекают все наши эти договора о взаимопомощи и сотрудничестве. Мы со всеми регионами налаживаем. И очень важно здесь, вот рядом с таким регионом, как Крым,
с такой республикой, которой необходимо налаживать и отношения экономические, культурные, в сфере спорта. Стоит отметить, что очередное 5-е заседание межправкомиссии пройдет осенью в Сухуми. В тот же день состоялась встреча главы Республики Крым Сергея Аксенова с первым вице-премьером Абхазии, министром сельского хозяйства Бесланом Джопуа. Сергей Аксенов выразил благодарность абхазской стороне за вклад в развитие многолетних двусторонних отношений. В свою очередь Беслан Джопуа выразил надежду на усиление программы, мероприятий и назвал экономическое сотрудничество стратегическим направлением взаимодействия. В ходе своего визита в Крым Беслан Джопуа посетил завод по производству рыбной муки и рыбьего жира «Колос», который находится в городе Керчь. Завод построен с участием абхазских инвесторов. Производственная мощность линии завода позволяет переработать 350 тонн сырья в сутки. Реализация проекта подразумевает 3 этапа: производство рыбной муки, гранулированных кормов и капсулированного рыбьего жира омега-3. Завод готов к запуску, 100% готовность. Ожидаем покупки корабля, приход, формирование собственного флота, и прорабатывается вопрос с поставщиками сырья среди рыболовецких компаний. Как только эти моменты будут закрыты, завод сразу же запускается. Выпускаться будет рыбная мука, то есть данное оборудование довольно мощное, еще стоит же момент расчета, что загрузить его полностью способны до 600 тонн в сутки перерабатывать рыбы этот цех. Помимо рыбной муки, завод подготовлен на производство рыбьего жира. Беслан Джопуа и Георгий Мурадов еще раз подтвердили готовность об объединении усилий по вводу в эксплуатацию предприятия. Эсма Джикерба, Роберт Ломия, Абхазское телевидение, Крым.